Ну что ж, о Большом взрыве, о всех его различных аспектах у меня спрашивали неоднократно и довольно-таки часто. Разумеется, его можно изучить, и более того, я полностью согласен с этой теорией, с этой идеей. Однако, я не думаю, что все различные константы, которые там применяются, например, тот же возраст, являются сейчас конечным результатом, ведь мы с каждым днем открываем новые космические объекты. Каждый из них становится причиной того, что мы по-другому смотрим на общую картину, однако в целом, как мне кажется, концепция более чем верная, на что уже показывают более достоверные аспекты из физики элементарных частиц и атомного ядра.